Здравствуйте! Сегодня мы с вами сплетем вот такую вот фигурку-брелок-карандаш. Плетется он всего лишь на двух вилках. Итак, начнем. Возьмем первую черную резинку. Оденем ее 3 оборота на 2 правых зубчика. Возьмем 2 черные резинки. Оденем на 2 зубчика. Кинем в центр 3 резиночки черные. Возьмем 2 белые резинки. Оденем на первый зубчик. 2 оденем на второй зубчик. Скинем нижнюю черную резинку. Перевернем. Точно так же скинем черную резинку. Берем левую белую резинку, 2 резинки, перекидываем на 4 зубчик. Правую резинку одеваем на 3 зубчика. Переворачиваем. Делаем то же самое. Одну перекидываем на 4 зубчик. Вторую одеваем на 3 зубчика. Берем белую резинку, одеваем на 4 зубчика, перекручиваем и одеваем второй оборот. Берем 2 резинки белые, одеваем на первый зубчик, 2 одеваем на 2 центральных зубчика и 2 одеваем на 4 зубчик. Скидываем двойную резинку, которая находится между двух рядов. Скидываем нижний белый ряд. Переворачиваем, скидываем нижний белый ряд. Берем желтую резинку, одеваем на 4 зубчика. Берем 2 желтые, одеваем на первый зубчик. 2 на 2 центральных. 2 резиночки на 4 зубчик. Скидываем одинарную желтую, скидываем нижний ряд белых резиночек. Переворачиваем, скидываем белый ряд нижний. Берем желтую резиночку, одеваем на 4 зубчика. Берем 2 резиночки, одеваем на первый зубчик, 2 резиночки желтые, одеваем на 2 центральных, 2 желтые резиночки на 4 зубчик. Скидываем одинарную, скидываем нижний ряд желтых резиночек. Переворачиваем, скидываем нижний ряд желтых резиночек. Берем желтую резиночку, одеваем на 4 зубчика. 2 резиночки одеваем на первый зубчик. 2 одеваем на 2 центральных. 2 резиночки одеваем на 4 зубчик. Скидываем одинарную. Скидываем нижний ряд желтых резиночек. Переворачиваем. Скидываем нижний ряд желтых резиночек.
Берем желтую резиночку, одеваем на 4 зубчика. Берем 2 желтые, одеваем на первый зубчик. 2 на 2 центральных. 2 на 4 зубчик. Скидываем одинарную. Скидываем нижний ряд желтых резиночек. Переворачиваем. Скидываем нижний ряд желтых резиночек. Берем розовую резиночку. Одеваем на 4 зубчика. 2 одеваем на первый зубчик. 2 одеваем на 2 центральных зубчика. 2 одеваем на 4 зубчик. Скидываем одинарную розовую. Скидываем нижний ряд желтых резиночек. Переворачиваем. Скидываем нижний ряд желтых резиночек. Берем 2 оранжевые резиночки. Одеваем на первый зубчик. 2 одеваем на 2 центральных. 2 резиночки на 4 зубчик. Скидываем нижний розовый ряд. Переворачиваем. Скидываем нижний розовый ряд. Берем 2 резиночки оранжевые, одеваем на первые зубчики, 2 на 2 центральных и 2 на 4 зубчик. Скидываем нижний оранжевый ряд. Переворачиваем. Скидываем нижний оранжевый ряд. Теперь крайние резинки оранжевые перекидываем на 2 центральных. Переворачиваем, делаем то же самое. Берем черную резиночку, одеваем на 2 центральных зубчика. Теперь все оранжевые резиночки скидываем на черную резиночку. Переворачиваем. Одну черную резиночку перекидываем ко второй, на 2 центральных, на 2 зубчика. Теперь нижнюю черную резиночку скидываем вторую, снимаем на крючок, аккуратно затягиваем, чтобы не порвалось. Выпрямляем наш карандаш. Вот такой вот карандаш у нас получился. Заходите на наш канал, оставляйте свои комментарии.
Ставьте лайки, следите за обновлениями.